изначально я пошел на войну 25 февраля 22 года. Как только узнав, что на нас напали наши великие соседи россияне, я пошел сразу добровольцем. Сразу же. В часть попал, ну, пока нас переоформляли, ну, там, распределяли по подразделениям. Непосредственно в часть я попал 26 числа. Попал 28 ОМБР, противотанковый взвод. Первый был опыт Александровка наша великая. Ну, знаете, их много было. У нас постоянно были боевые выезды, то есть ну, оно все так смешалось у меня. Нас постоянно кидали, постоянно на передовую. Потом уже спустя несколько месяцев непосредственно уже кинули именно вот в эту Александровку, где мы, соответственно, были. Это нулевая линия обороны, непосредственно боевой контакт с противником. Собственно, мы чуть ли не каждый день выезжали на отражение атак российских войск. Ну, вот во время очередного такого отражения, собственно, и произошло мое ранение, где меня и накрыло. Проблема заключалась в том, что, во-первых, мне вот прошило икроножную мышцу. Вот здесь вот на вылет пришел осколок. Видите вот? прошло, перебило какой-то нерв. И я не чувствую просто стопу. Осколок влетел вот сюда вот, еще в колено. Это в Николаеве мне вот вытаскивали этот осколок. Две официально подтвержденные контузии. Осколок влетел еще вот в руку сюда. Так он и остался здесь. Мне повезло в том, что рядом со мной был медик, и он сразу, когда меня ранило, он мне наложил турникеты. Наложил, он разрезал, ну, как положено, ткань на ноге и, ну, вот здесь вот на руке, руке определить. И наложил турникет один и второй. Мои побратимы меня вынесли. Вынесли в точку эвакуации. Я пролежал там 10 часов. Я прекрасно знаю, что турникет можно накладывать максимум на 2 часа. Знаете? Но он у меня был наложен 10 часов, потому что был сильный обстрел, машина не могла подойти, нас не могли просто вывести. Нарушается кровообращение, топ-то, почки уже не функционируют как положено, понимаете, только из-за того, что именно действительно вот это наложено. И почему мне вот и делали этот гемодиализ и в Николаеве сначала, потом уже в Одессе, когда перевезли нас на Одессу уже делали здесь Получай. на протяжении 23 месяцев реально я вот не получаю ни пенсии никаких выплат вот так оно собственно и происходит для того чтобы допустим мне вот действительно уволиться инвалиду первой Б группы обратившись в военную прокуратуру прокурор сказал вам нужно поехать уволиться ну, документально вас должны уволить по-любому у моей жены все документы на руках я специально написал на нее генеральную доверенность, чтобы она ходила. Но так как это воинская часть, ее, ну, как гражданское лицо, женщин могут не пустить. Поэтому пришлось и мне ехать. Смысл заключается в том, что ее не пустили, но это понятно. Я пытался зайти, меня тоже не пустили. Я показываю военный билет. «Смотрите дежурному на КПП». Я прохожу службу, вот здесь вот. 28-я ОМБР, меня-то вы должны в любом случае пропустить. Езжайте в Донецкую область, часть перебросили туда. Мы 4 месяца пролежали в больнице. После нас не спросили, куда вы, что едете. Я говорю, я, мы, я нашла самый дешевый реабилитационный центр. Нам обошлось 30 тысяч в месяц нам дали выписку короче он был на инвалидной коляске вот я наняла машину скорой помощи и нас перевезли в реабилитационный центр. нас никто не спросил есть у вас деньги нету короче вот так вот взяли до свидания нам направление даже никуда не дали с больницы тоже никто ничего не дал. Мы там пролежали в реабилитационном центре три месяца. Просто реально денег просто не было. Именно воинская часть не хочет просто выплачивать деньги, которые чисто присвоил. Или командир части, или командир подразделения там. Потому что вот, которые три месяца еще на лечение он был, нам ни копейки не заплатили вообще. Ни зарплаты, ни они обязаны были пока он на лечение платить зарплату. Мы подали в суд для того, чтобы добиться. Выплат и увольнение его, потому что человек, инвалид первой группы, нам дали в этом году пожизненную группу уже. Но нас не увольняют, ничего. Его вообще должны были уволить 19 декабря 22 года, потому что по документам он не придатный к воинской службе. И снять его с облаку, военного облаку снять мы этого не получаем, нам претензии еще какие-то мы получаем, и все. После решения суда прошло пару месяцев, я пришла в ТЦК, в ТЦК взяли документы, нам позвонили в воинскую часть, там ответили, они потеряны документов, документов нету. Я лично завезла все, полностью весь пакет документов в строевую, отдала. И решение суда тоже я отдала. Ну, ответа Очень... никакого нет. К нам пришла полиция. Ну, позвонили мне, представились. Они пришли к нам домой. Я пригласила их домой. Они пришли, увидели мужа. Я предоставила все документы. Они показывают, что он в розыске. Позазачем. зачем? Мы не можем уволиться из-за того, что и получить даже пенсию военную, из-за того, что нас не увольняют. Мы ничего не можем делать. Мы даже медицинского обслуживания тоже. Приезжаешь в больницу, на тебя смотрят, а идти в госпиталь. Идти в госпиталь. Какой может госпиталь быть, если по документам его списали? По документам списали, а так не увольняют. Ну, как это может быть такое? Все. У ну, нас следующий шаг, если никто на, на наши вот жалобы Министерства обороны никто не окликнется и адвокату не дадут ответ, то мы в следующий шаг будем лично подавать на командира части на суд. Ігор Всеволодович звернувся до нас з дружиною на етапі, коли він вже отримав поранення, проходив лікування. В цілому більше дружина займалася його справою, оскільки він потребує супроводжуючого, і це зазначено навіть у висновку його ВЛК. З питанням щодо того, що частина жодним чином не допомагає грошовими виплатами, не звільняє його. Хоча у висновку ВЛК вказано, що він не придатний з виключенням з військового обліку, тобто має бути звільнений. І о, з питанням щодо того, як врегулювати в досудовому порядку, в судовому в процесі нашої роботи ми зверталися до судового порядку неодноразово до військової частини. У відповідь ми не отримували жодних відповідей, тобто повний ігнор з боку військової частини. І при цьому жодних дій стосовно військовослужбовця теж не було впроваджено, тобто виплати він не отримував. Лякували за власні кошти, потім постало питання стосовно того, що випадково взагалі дізнали, що він перебуває в статусі військовослужбовця, який самовільно залишив військову частину. Тобто в його стані він був об'явлений в СЗЧ і ще й був об'явлений в СЗЧ якоюсь незрозумілою датою. Плюс питання посталося щодо звільнення. Бо коли військовослужбовець в статусі СЗЧ, його не можуть звільнити. І ось вже в ході всіх цих нюансів з'ясованих ми підготували адміністративний позов і Звернулись до одеського окружного адміністративного суду з позовною заявою про. Визнання таких дій протиправними і зобов'язання вчинити певні дії. Станом на сьогодні маємо позитивне рішення суду, яке військова частина могла скаржити в апеляційному порядку, проте не зазнала успіхів. І а, дане рішення наразі має виконуватись. Питання щодо виконання цього рішення теж зараз є відкритим, оскільки, на жаль, навіть не дивлячись на те, що суд зобов'язує військову частину виплатити ігорю Всеволодовичу грошове забезпечення не виплачене і скасувати наказ щодо самовільного залишення військової частини все одно станом на сьогодні Сім'я Ігора всело дочь але не потрібна, досі не отримали належні грошові виплати минулого тижня. Редакція Суспільного звернулася до командира 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу з проханням надати відповіді на наступні запитання. Чому про це звільнення ігоря стадного затримується, попри рішення суду, та який наразі діє механізм списання військових зі служби? На момент виходу сюжету жодної відповіді редакція так і не отримала.